Всем привет, вы на канале Лена Гутева. И сегодня я расскажу про расчески и самую любимую игрушку Тайсона. Первая — это вот такая расческа, которая надевается на руку. Тут застегивается по размер руки и расчесываем. Тоже очень удобная расческа. С такими зубчиками. То есть и вот так она расчесывает. Расческа тоже хорошая. Так. Следующая расческа Тайсона. Так, вот это. Вот такая вот расческа синенькая. Да, синенькая. У нее вот такие. Уже это не зубчики, а такие палочки, даже можно сказать. И вот такой массажер. И очень удобно сделана вот эта конструкция для руки. Вот, очень удобно расчесывать. И последняя расческа. Когда Тайсон был маленький, мы его ездили забирать. И его хозяйка вместе с Тайсоном отдала нам вот эту вот кошачью расческу. Потому что тут написано, кошачья лапка с ногтями. Она нам отдала. И мы так расчесывали маленького Тайсона. Тут тоже такой массажер, но он чуть-чуть уже сломанный. И такие же зубчики. Да. Следующее и последнее, то, что я вам покажу, это любимая игрушка Тайсона. Вот такая вот игрушка. Розовая косточка. Мы ее заказывали на сайте. Розовая, потому что нам прислали не ту. Ему нравятся тут такие зубчики. Вот там. Зубчики маленькие. И тоже массажируют пасть. Всем пока. Вы были на канале Лена Гутева. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.